This is magic coin, okay? Она угадывает, сколько раз ты что делал. It can say what did you do today and how many times. Первый вопрос. Сколько раз ты принимал душ сегодня? How many times did you take shower today? Вот так. You have to knock it down. You have to knock it Сбивать. down. Раз. Следующий вопрос. Сколько раз ты сегодня набрал ауру? How many times did you say lie today? They lie today. Раз. И последний. Last question. Сколько русских девушек тебе понравилось? How many Russian girls did you like? Раз, два, три.